ребята! Сегодня я возвращаюсь к вам, и сегодня будет новое видео про то, что мне задали читать на лето. Вообще у меня два списка. Один список это тот, который мне дала моя преподавательница по русскому литературе. Второй список тот, который мне дал Джейси, мой учитель по английскому. Я перехожу в одиннадцатый класс, поэтому у меня список литературы для одиннадцатого класса. И давайте по быстренькому пробежимся, и я вам скажу, какие книги я выбрала для чтения лет. Во-первых, замечу, что все книги я разделила на те книги, которые я прочту обязательно, и на те книги, которые я, возможно, прочту. Все, конечно же, зависит от времени, и я не буду стремиться прочесть все. Просто потому что то, что я выделила, я хочу это прочесть, я прочту это, возможно, я прочту это осенью или уже зимой, как пойдет дело, да, просто это то, что я для себя отметила и то, что я постараюсь прочесть лет. Первая книга в списке литературы, а произведение «Мы», «Замятина». Об этой книге очень много говорила моя учительница по русскому. И я действительно хочу ее прочесть. Я знаю, что это антиутопия, во-первых. Во-вторых, она русского автора. Антиутопии русских авторов я еще не читала. В-третьих, это вообще классика от такого антиутопийного жанра. Поэтому это будет очень интересно, и я обязательно постараюсь это прочесть. Дальше у нас идет Булгаков. А его произведение «Собачье сердце», «Мастер и Маргарита», «Роковые яйца», «Бег», и Белая гвардия. А я решила, что я обязательно прочту Мастера Маргарита. С остальными рассказами я не знакома вообще никак. Возможно, я прочту Руковые яйца еще потом, потому что я тоже слышала об этом достаточно много. Мне немножко страшно читать Мастера Маргарита, потому что мне сказали, что, возможно, я не сразу пойму, а там, где происходит действие. Но все-таки я попробую понять <laughs> и попробую почитать. Если у меня получится, будет отлично. А следующее произведение это Шолохов. Тихий Дон. А я отметила его как то, что возможно я прочту. И также здесь рассказ судьбы человека, который я читать не планирую. Следующее, что мы видим, это Борис Пастернак, доктор Живаго. Я хочу прочесть этот рассказ, я тоже слышала о нем. Или, может быть, это не рассказ, возможно, я ошибаюсь. Дальше идут а, рассказы м, Шукшина, а, Солженицын, Матрёнин двор, Один день Ивана Денисовича. Это я не планирую читать. И также я не планирую читать произведения м, «А Толстой Петр Первый», «Приключения Пиноккио», «Куприн гранатовый браслет», «Бунин темная аллея». Это все я пока не планирую читать. Следующий в списке идет «Набоков и его приглашение на казнь». Ну, я не знаю, на самом деле я занесла это как книгу, которую я, возможно, прочту. Я ничего о ней вообще не слышала. Но я слышала об этом авторе, и я знаю, что э, девушка Полина очень хорошо отзывалась об этом авторе. Просто однажды в своем видео она советовала книгу Эрнеста Хемингуэя «Праздник, который всегда с тобой». Она говорила, что это одна из ее любимых книг. Это меня вдохновило, я взяла ее, прочла, и мне действительно очень понравилось. И вообще, я влюбилась в Хемингуэя, потому что его манера написания просто восхитительна, и я ее могу сравнить, наверное, только а, с манерой написания Толстого, потому что то, как написано ⁇ Война и мир ⁇ когда каждое слово в совокупности с другим словом образует такое предложение, что просто кажется, будто бы это произведение искусства. Это действительно заслуживает уважения. А на самом деле, знаете, я, когда читаю какие-то книги, я всегда, когда вижу огромное описание чего-то, я всегда их пропускаю. Ну, вот такое у меня отношение, как бы, к описаниям, да, я люблю читать суть, а не люблю воду, и поэтому зачастую я его пропускаю. Но вот в книге Эрнеста Хемингуэя я просто не могла оторваться от текста, и его описание Парижа, они меня захватывают. Дальше идут произведения Фадеева, Разгром и Молодая гвардия, тоже не планирую пока читать и Твардовский память мать. Следующая книга идет весьма интересная, я ее уже начала читать. Книга о дивный новый мир, которую написала Лолдес Хаксли. Я думаю, что очень многие слышали о ней. И я, признаться, когда взяла этот список и начала его анализировать, я поняла, что я видела его в серии своих любимых книг. А, кстати говоря, вот книжечка, которую я сейчас читаю, я пришла уже где-то половину. И она мне в принципе нравится, это антиутопия Но я вам о ней расскажу, наверное, позже, в каком-нибудь следующем видео И вообще я не знаю, будет ли вам интересно Но я могу рассказать вам о тех книгах, которые я уже прочла А за эти полгода, которые прошли Возможно, это будет интересно Дальше идет «Распутин. Живи и помни» Не думаю, что буду это читать И вот два последних произведения Это «Стендаль. Красное и черное» Возможно, я это прочту, потому что моя а, учительница была очень хорошего мнения об этом. И... И... И Анна Реда Бальзак, Евгения Гранде. Единственное, что я читала из этого списка. И мне понравилось, да. Мы проходили это на зарубежной литературе. И, да, я думаю, что это достойно внимания. Мне правда понравилось. Переходим к списку, который мне дал Джесси. А, он состоит вообще из трех таких вот листов А4 и это не список на лето это просто тот список который а, мой учитель посоветовал нам прочесть а и вообще я доверяю ему его вкусу самое главное и поэтому я думаю что многие из этих книг если уж не все да я обязательно прочту а первое что идет в этом списке это 451 градус по Фаренгейту. Рэй Брэдбери всем известнейшая книга Антиутопия. Я ее еще не читала. Хотя Рэй Брэдбери я читала ну, достаточно много. Поэтому, безусловно, это одна из первых книг в моем списке. Так. А следующая книга это Убить пересмешника Харпер Ли. Я тоже хочу прочесть эту книгу, потому что тоже много о ней слышала. Возможно, она мне понравится. И, кстати говоря, моя классная руководительница тоже говорила мне об этой книге, и поэтому да, я думаю, что ее стоит прочесть. И, кстати говоря, я вам сейчас не все книги из этого списка называю, я называю только те книги, которые я буду читать. Здесь очень много хороших книг, я думаю, как-нибудь я сделаю продолжение, когда я прочту эти книги. А потом «По ком звонят колокола» Эрнеста Хемингуэя. Ну, я думаю, не стоит объяснять, почему я буду это читать. Так, следующее, что здесь есть, "Тысячи лет одиночества» Габриэль Гарсия Маркес. Тоже выходит в моей любимой серии, поэтому я думаю, что я хочу это прочесть Тут еще есть две книги, которые я уже читала Это одна из книг Дейла Карнеги Тоже как-нибудь обязательно вам про нее расскажу Потому что гениальная книга И «Преступление и наказание» Достоевского На самом деле эта книга не оставила у меня никаких позитивных эмоций Но это лично мое мнение И я не знаю, честно говоря, почему многим так нравится эта книга. Также здесь есть братья Карамазовые. Этой книги вообще вроде бы нету в школьной программе, насколько я знаю, но я обязательно попробую ее как-нибудь. Не в ближайшем будущем, но потом как-нибудь я ее прочту. Потом идет Animal Farm by George Orwell. Слышала про нее. The Hitchcock's Guide to the Galaxy. Это автостопом по галактике. Да, вроде. Или по галактикам. Автостопом по галактике, вроде бы. А потом вот эта книга о дивный новый мир. А, тоже в этом списке. Так что я убиваю сразу двух зайцев. Два пункта. Потом цветы для Элженана, Дэниела Киза. Все, я думаю, знают эту книгу, потому что сейчас она весьма-весьма популярна. Вроде бы это про человеку с раздвоением личности, если я не ошибаюсь. И 1984 by George Orwell. Опять же, насколько я знаю, это антиутопия. У меня просто миллиард антиутопий. И нет, я не читаю сплошные антиутопии. А просто это были те книги, которые мне посоветовали прочесть. Конечно же, я не буду читать подряд все антиутопии. Я потихонечку, потихонечку буду их читать, чередую при этом с другими книгами, поэтому я могу читать достаточно много. Огромное спасибо за просмотр этого видео. Я надеюсь, вам нравится видео на книжную тематику. И да, видео про книги это не единственное видео, которое я буду снимать на свой канал. Но как-то мне вот захотелось с вами поделиться моим списком на лето, возможно вы что-то возьмете себе из него. Я вас очень люблю. Увидимся в следующем видео. Пока.